такой великий народ сувары были, есть международная классификация языков. Но там кто классифицировал? Чиновники? Нет, кто нет. Научные работники, Академия наук, СССР и РСФСР. И мировой есть, значит, международная классификация языков. Но там суварского языка и сувара нет вообще. А что о нем известно? О нем известно только то, что упомянул Махмуд Кашгари. Если неизвестно, как вы себе можете назвать? Известно, но только отдельные слова. Нет, если нет неизвестно даже языка о сувар, нет, вообще ничего не известно о сувар, только что-то, только пару букв известно. Вы себя называете сувар. Вот мне, вы очень грамотный человек, сегодня с удовольствием вашу лекцию послушал. Но вот такую ошибку я не могу простить. Нет, город Сувар, я говорю, это был город Сувар, я почему решили, что языка не было? Он сейчас и суварский язык. Не молимся, в отличие от болгара. Но называть себя суваром, у вас нет никаких, значит, таких... Давайте я с вами соглашусь и на этом бордах посмотрим. Давайте, это бесполезно спорить. Задавайте, кто еще хочет какие вопросы. Вот, кстати, вот это украшение называлось египтян са, священное означало. И вот чувашская сюга тоже, она оттуда же идет. У нас в пантеоне очень много интересных вещей сохранилось. Вот сахмей, да? Это, вот она. В чувашской мифологии это женщина с торсом львицы. А у египтян была другая иконография. У них был торс человека, а голова львицы. Сахмель, мод Сахмель. Сахмель – это изъедающее зло, покровительство женщин и врачей считалось. Вот это месопотамское изображение. Вот у нее сюга, леса, вот это украшение тоже есть. Видите? Вот откуда у чуваш, если вы болгар или гунны, Сахмель могла взяться? Откуда у нас Тура, а не Тенгри? Я на этот вопрос с вами ответил, что мы пришли. Он киске, кстати, видите, тоже из Месопотамии. Наши предки вышли. Тоже оттуда вышли. Во-первых, я про Николаева упомянули, сейчас Оренбург Газпром. С ним была какая ситуация. Когда-то он меня пригласил к себе на квартиру сюда, вот на заливе. Я говорит, прочел книгу, я понял, говорит, это самое, что, во-первых, я чувствую, что меня окружают одни проходимцы. Вот. Слушай, давай, говорит, помоги мне делать книгу, говорит, вот это самое сейчас. Я вот, видишь, у него нарезаны эти бумажки были, вот я сейчас складываю все такое. Моя теория такая, что вот они прошли, я читал твою книгу, вот 2004 года была «Декоративное искусство Чувашии», там полностью согласен, но у меня своя теория. Они не могли вот прям, моя теория, что земледельцы, что главное повлияло на наш исход сюда на север? Зона активного земледелия. В третьем тысячелетии нашей эры она проходила по Месопотамии, в первом тысячелетии она сместилась на Кавказ, сейчас она проходит ровно по Чувашии, от нас в Европу уходит зона активного земледелия. За Цурой ее уже нету, за Волгой ее уже нету. Вот. То есть и мы всегда жили на этой зоне активного земледелия и смещались вслед за ней, строго на север, ни на юг, ни на восток. Просто, может быть, уходили, как это рассказать, но потом снова сходились к этой оси. Вот. И вот, если взять сегодняшнюю ситуацию Чувашии, по Волге, по Дагестану, за Кавказью, Месопотамию, это все одна линия, строгая линия, одна. Вот, ни вправо, ни влево. А он нет, решил, нет, они жили в Месопотамии, потом сходили в Китай, пожили, потом на Алтае пожили, потом там пожили, потом сюда пришли. Не было такого, и не могло быть так. Они не кочевники, было, как бегать. Было. Вот вы мне дайте пару слов, я вам скажу, которое было. Значит, китайские иероглифы китайские расшифровали. И там написано, что хунны разводили такую живность, как тига. Все знают по-чувашски. Тига – это жеребец. Это китайцы писали. Жеребенок. Вот чувашский язык – это гунский язык. Вы сейчас опять говорите о гунском языке. Вот вы сами себе противоречите уже пошли. Я вас уже подвел к этому. Хунны обрабатывали такой металл, кемель серебро. Вот он как раз написал, Дмитрий Федорович написал «Серебряная Булгария. История». Ну, написано не Кемель назывался, а ну персидский. Вот, тюркские языки, вот булгарский, чувашский, казахский, тибетский, булгарский. Вот официальная карта языкового древа. А потом уже происходят все остальные тюркские языки.
Это гунский язык, вот, гунский язык, которым мы сегодня пользуемся. Но в этом гунском языке есть интересные вещи. Список сводиша, слышали когда-нибудь такого? Слышал, но не знаю, что. Вот я сейчас объясню, что такое. В каждом языке есть 200 слов, которые не да, меняются да, на всем да, протяжении его истории. Да. Вот. Если этот список 200. сводиша вы возьмете, да, 200 слов, то у нас оказывается, что все древние слова, они вовсе не тюркские. Не тюркские, да? Да. Ну, а где тут шуварский язык? Вопрос сразу на засыпку. Как вы его из гунского сейчас видите? Он исчез от суварский И сувар исчез, в 8 всё. веке. Язык может сохранить только народ. Вот он ответил на мой вопрос, он ответил сам. Язык может сохранить только народ. Если мы сейчас потеряли чувашский язык за 100 лет, мы исчезли как Мы не народ. потеряли. А вот болгары свой болгарский язык, они исчезли как народ. Но они говорят, мы булгары. Мало чего они говорят. Вы же говорите, что они исчезли. Нет. Язык может сохранить только народ. А все знают, что... Исчезнет язык, чувашский язык, теперь вот в школе подписали мы соглашение, да, чтобы наши дети изучали чувашский язык. Вы знаете, сколько человек в нашем классе будут изучать чувашский? Сколько? 2. Это добровольно согласились. 2 ребенка. Почему так происходит? Потому что, Вот об чтобы этом знать надо язык, спорить. это надо начинать с детского сада. Язык как родной усваивается с детского сада до 12 лет. После этого он всю жизнь учится как иностранный. У нас именно в детских садах нет чувашского языка. То есть убивается родной язык, в первую очередь с детского сада. Потом, чтобы этот язык стал нужен, нужно, чтобы тебя за это не репрессировали при поступлении в ВУЗ. Если ты будешь знать чувашский язык, ты начнешь по-русски совершенно писать. И значит, сочинение ты не сдашь, в ВУЗ ты не поступишь. Все, значит, этот человек, он должен идти в колхоз, а не куда-нибудь еще. То есть нас искусственно из нас язык вымывают, уничтожают такими законами. Мы просто это должны понимать. Так же, как и культуру нашу. Понимаем. Вот смотрите, почему мы не болгары, еще раз, а все-таки сувары. Вот смотрите, это карта вот, по голотипам. Голотипы это гаплотипы. Это генетические мутации, которые накапливаются с поколениями в народе. Вот. И по этим специфическим мутациям можно вычислить, откуда этот народ прошел. Народ жил здесь когда-то, он ушел с этого места, а пятно генетическое остается вот этих мутаций. И можно сегодня прийти в ту местность, взять у них группу крови, исследовать кровь, и окажется, что у них там гуляют наши гены еще, до сих пор в этом месте. Вот так, например, вычислили, вот изучали канашки чуваши и нашли дечайный трансферин. Он в виде бубликов среди Монголии там оказался. Это вот от гуннов осталось у нас след. Да, действительно, канашки чуваши, это ранние турки, это гунны. Вот. Это не болгары, это дагестанские гунны, которые среди нас остались. Вот. А теперь наш главный гаплотип. Это вот исследование проводили, это сколько, 10 или 12 европейских генетиков из разных стран. Понимаете, вот то, что они собрали, вот наше пятно, чуваше проживание, видите? И теперь, где влияние? Вот тут мы гуляют наши гаплотипы и прочее. И самый яркий где? Чуть-чуть вот Дагестан, и вот он, смотрите, Месопотамия. Вот они, когда это опубликовали, их все стали заспорить. Да чуваши это тюрки, они гунны, болгары, они кочевники. А гаплотипы говорят совершенно другое. И что вот разбейтесь, а генетика говорит совсем другое. А что, булгары оттуда не могли быть? Нет, не могли. Почему никогда? Потому что у них культура другая. Культура слова, понимаете, что такое? Вы понимаете, чем она отличается от одного региона, от другого? Могли они на восток идти на лошадях? Могли. Могли, но изначально они откуда-то уходили, что-то они с собой несли, где-то они подхватывали другие элементы. Это все прослеживается, это все видно специалисты. Потом вернуться могли? Могли. Ну вот чуваши прошли, видите, вот видно их пятна, вот они. А где язык шуварский? А самое яркое Языка шуварского нет. Вот народ тем и отличается, что язык сохраняет. Вот вы мою статью не читали «Переднеазиатские параллели в культуре чуваши»? Там у меня есть таблица, где упоминаются все вот эти слова древние, которые именно не относятся ни к гуннам, ни к тюркам, не встречаются ни в одном народе, только у чувашей. И все эти слова оказываются субарейские. Теперь, насчет генетики. Вы так считали, что ли? Подождите, насчет генетики.
Есть таблица в группе «Волжские булгары», можете зайти посмотреть. Там тоже генетическая таблица по-другому нарисована, чуть-чуть не точно нарисована, потом скажу почему. Значит, есть там таблица, и там генетические, значит, показатели, там все. И что? Мы схожи генетически с теми же самыми кыпчаками, татарами, теми же самыми, значит... Теперь все, я понял, вам Поняли, да? да. Не мы схожи, а татары схожи на Значит, нас. смотрите. Принявший ислам чуваши, превратились в татар. Нет, Элементарно. не по исламу показать. Значит, когда-то вот у нас в Новосибирском институте работала Лебедь Елена Геннадьевна, антрополог. И я в то время с ней контачил, и у меня друзья, и в Москве антропологи, и прочее. Вот мы пытались как раз тоже вот эти вопросы с точки зрения антропологии изучить. Она, например, вот я группу крови я вам сказал, вдруг неожиданно к чувашам оказались ближе всего краснодарские русские, а это как раз из Болгары и есть, которые обрусели сегодня, или лаксы в Дагестане. Далекие народы, но оказалось, что мы с ними вместе жили. Потом, она говорит, вот мы сейчас создаем таблицу, взяли выборку там, значит, им попросили татар дать нам данные об антропологии, о черепах, которые в могильниках булгар найдены на территории Татарстана. Хорошо, татары им дали сведения. Значит, могильник, булгарский могильник дали, там еще какие-то. Понимаете, они антропологи, они не знают, что это за могильники. Им татары дали, их попросили булгарские, им дали булгарские. Но я-то знаю, что я в Булгаре копал. Булгарский могильник это чисто золотоордынский могильник, там татары похоронены. Вот. А они, это золотоордынский могильник, он не булгарский. А антропологи не знают, а мы, говорят, изучаем, да, это действительно, оказывается, булгары, это татары, вот, получается все так. И они начинают строить эти таблицы. Оказывается, татары обманули, не те данные дали. А если бы они дали из бабьего булгара, там же булгари, а вот там уже настоящие булгары. Они их эти данные не дали. И таких фальсификаций множество сейчас. Нет, гуляет. я имею в виду, там тоже мировые ученые делали вот этот самый, значит, по каплокрупам, там делали диаграмму. Ну, не я же его делаю. Когда вот эти ученые, значит, неправы, там вообще сходство идет. Сходство у нас и с башкирами, с татарами, значит, тюрки мы. Ничего там не идет. Татары русскими больше схожи. Я вам скажу, что чуваши сложный народ. Мы состоим из многих народов, но у нас есть одна культура, осевая. Вот. Да, среди нас есть и кыпчаки, и болгары есть, и гунны есть среди нас. Вы, возможно, вы действительно, может быть, болгар, может быть, гун, который вот среди чуваш живете. И вы, естественно, тянете вот свою историю к ним, потому что вы чувствуете, что это для вас родное. Для кого-то вот Казахстан, родная история, они к ней тянут. Вы чувствуете вот волна этого. На генном уровне у вас кровь играет. Увидите Сварские советские городища, он вдруг увидит, ошарашен будет, слушай, это вот, у меня генетическая память работает. Я знаю, что мои предки отсюда, он сразу это почувствует. Понимаете? Я не один. Ну, слава Богу. Дима, о чем же мы спорим тогда? Конечно, не один. Валентина, ну Так, давайте оставьте при лучше своем мнении. Что вы сохранить напираете? чувашский. Не согласны, не согласны. Мы даже не спорим. Тут же нормально. Элементарно, так по лицу же видно, что